Если у человека есть какие-либо проблемы с позвоночником, если он идет на тайский массаж, первое, что от него должно исходить, это просьба делать легкий массаж без, без вправлений, без резких движений, выкручиваний. Самое главное, чтобы по нему не ходил человек. Масувала, у мене ходила різними мазями, кремами мене мастила і пообіцяла, що від такого масажу я маю схуднути і не набирати вагу протягом десь півтора року. Для многих людей не секрет. Позвоночник, нервне окончання, спинний мозк – Це вже не шутки. Хочу сказати, що дуже суперечливі такі враження. Я віть навіть навіть не зрозумів. Вони про одне і теж говорили і зовсім вже не зрозумів, що ж таке тайський масаж насправді. Іменно з таким питанням к нам сьогодні в студію звернувся мужчина. Встречайте, це ведущий Олександр Підан. Олександр, чому ти вирішив зробити собі тайський масаж і зрозуміти, що ж таке, от... ну, по-перше, побіцяли, що у вас буде або якісна тайка, або не тайка. Ну, але масаж буде якісний. Важить ну, специфічна передача, ви ж лікарі. Ну, принаймне, гирший, вы мне не зробите. Вот. Ну что ж, пришло время пригласить нашего главного эксперта, женщину, которая училась тайскому массажу 5 лет в Таиланде. И она нам все расскажет и покажет. Встречайте, Наталья Кальчева. Здравствуйте, Здравствуйте Наталья. Здравствуйте. Ну, давайте сразу с самого интересного, что же такое тайский массаж? Тайский массаж, прежде всего, это оздоровительная система. Тайскому массажу более двух с половиной тысяч лет, и его основателем является личный лекарь Будды. Но это все-таки больше лечебные, вы говорите. К эротике это не имеет никакого отношения. Я говорю, он, он был врачом Будды, самого Будды. Так, а? А далі ви побачите тендітна жінка проти Олександра Педана. Тайський масаж прямо у студії. Що там треба казати? Капенка. Капунка. -капун. Капун -капун. І от Олександр. Я хочу сказати, що для того, щоб зрозуміти і побачити, що ж таке справжній тайський масаж. Справжні лікарі побували на сухому сеансі. Хочеш подивитися, що це таке? Це Любки? Увага на екран. Це люблю севеха. А до еротики це не має відношення. Це більше подібно на якісь такі боротьби. Що він гроші винен просто на його. элемент эротики. Все-таки у нас у всех на слуху, что тайский массаж это эротический есть а массаж. Такой, есть такая басня, да, есть такой миф. А, он пошел со времен а, а, войны во Вьетнаме, когда американские солдаты ездили в Таиланд для восстановления своих сил, а, получали там массаж и еще дополнительные как бы, услуги. За услуги Да. А, по, по месту. Ну, как бы вот был такой факт истории. А, репутация тайского массажа действительно в это время был нанесен серьезный ущерб. Как ортопеда, я тебя питаю, это не шкодит здоровью? Ну, это достаточно небезопасный массаж, насколько я увидела. И как ортопед хочу сказать, что неподготовленному человеку, особенно со страшными диагнозами, болезнями позвоночника, это не совсем а, показано. А если а девчонка не подготовлена, то она может ломать тебе ногу, пробачьте свои слово. Самое я, наверное, в Украине находил. Поэтому вы пришли к нам. Наталья, скажите, все-таки тяжело делать такой массаж женщине? Когда женщины стали заниматься этим массажем? Она маленькая, а он такой дядька. Да, ну, это повелось еще в Таиланде. Там действительно этим искусством занимаются преимущественно на женщины. Вот это их форма служения. Тяжело или не тяжело а, нужно понимать принцип. Тайская система не использует мышечную силу. Вот и в этом а, красота и легкость этого искусства. Вот ведь чего может и тайский массаж? Каких выработанных можно ликовать? Я думаю, вопрос э, как бы слишком э, прямой, и, и ну, как он, он задан нашим человеком. Э, это в нашей системе существует понятие болезни. На Востоке э, болезней нет. Там э, оперируют терминами дисбаланс тихий. Идет, мне, идет мне, можно Если на всю систему целиком. И устраняя затор, э, ваше тело, э, ваша система сама может преодолеть. Например, затор у меня вызвало захворювание Легень, мы можем вылечить цитайским тайским можем. массажем? Можем, приходите, как бы все, все очень а, тонко, а, вот, то есть э, нужно поговорить, нужно посмотреть, это... что, о а чем mm -hmm. речь. Это легень, Треба под... легень, треповорите сначала. Наталья, а вот о пациенте все-таки, о самом, должна быть какая-то физическая подготовка? Там все-таки растяжка должна быть какая-то, ну, справка хотя а. бы от доктора, что у него нет никаких заболеваний. Я считаю, что не, это не обязательно. Если есть сомнения, действительно, такая справка обязательно должна быть. Есть показания, есть противопоказания, специалисты их знают, свято чтут. Вот, как бы для этого все это как бы специально и, и задумано, для того, чтобы... Но об главный этом закон, знать... главный закон, который, да, соблюдают и медики, и тайские і закон не навреді. Справа в тому, що у нас в залі є людина, Олександр, яка прийшла в салон для того, щоб здобути здоров'я, а вийдячи з нього, вона здобула болячку. Давайте послухаємо його, що він скаже. Интересно. Давайте привітаємо нашого Сергія. Сергій, добрий день. Ви прийшли в салон для того, щоб вам зробили тайський масаж. Почали робити, і що ви відчували тоді? Ну, спочатку все було вроді би нормально, відчуття були такі інтересне. А когда начали шейный отдел прорабатывать, то немножко хрустнуло. Но вы сказали про это лекарю, массажисту, который вам Нет, робил? я не сказал. У меня, в принципе, как бы там хруст был постоянно. Я думал, что это нормально. А на следующий день как бы уже немножко и голова болеть начала. И вот такое вот нехорошее состояние. Что вы скажете на все, Наталья? может быть все что угодно то... может я не буду сегодня работать после массажа необходим период реабилитации то есть нужно прийти и полежать возможно были какие-то резкие движения квалифицированный массажист перед процедурой массажа тайский это или не тайский разговаривает с человеком он как-то простраивает мостик для того чтобы не только понять головой но и прочувствовать в чем проблема человека тогда Александр у нас будет впервые сегодня делать массаж давайте хотя бы поговорим что бы вы ему посоветовали и что нужно сделать перед массажем и что бы мы у него хотели спросить перед а тем спросить, как он что будет? было, что будет, чем сердце успокоится. То есть нужно поговорить, чем человек живет. По руке можно погадать. Вот по руке, по глазам, по состоянию. Так что ж было? Выпить с человеком чашечку чая, да, для того, чтобы ага. э, прочувствовать, с чем человек пришел к тебе. Ну, мы поговорили с Александром, у него нет противопоказаний, ему можно сделать тайский массаж. Я думаю, ему очень поможет. Вот же основу есть все ж таки разговор перед тем массажем, есть разговор для того, чтобы духовно сблизиться с людиною. Если, например, Александр придет действительно в тайский салон, и там будет действительно тайка. яка не буде володіти не російською, не українською. Хороший Йому тоді вопрос. не погоджуватися на такий Хороший масаж. Хороший питання. А, ну, как якщо людина прийшов туди, значить, це його карма. Он вже це должен получить то, він вже має отримати те, за чим він туди прийшов. Олександр, <плес> <плес> вам нема чого боятися. Олександр, <плес> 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 ну, ви багато услышали, і, наскільки я поняла, все одно відповідальність лежить на вас. Тобто, раз ви сюди прийшли, раз вас <плес> щось сюди прийшли. Дякую, ви ще не привело... зняли це відповідальність, я зрозумів, таким чином. Согласні зараз на масаж у нас студії? не переключайтесь. Буквально через новіння в студії справжніх лікарів тайський масаж. Це програма Справжні лікарі. І саме зараз саме в цій студії Олександру Педану зроблять справжній тайський масаж. А допоможе нам в цьому Ольга Біла. Вона вже 5 років практикує тайський масаж, а навчалася вона не де-небудь, а в самому Таїланді. І про тайський масаж знає набагато краще, ніж самі тайки. З чого треба починати? В старину так повелось, що всі процедури для душі і тіла починають з ритуала амавіння ног. А скільки таке вмивання треба робити? Скільки часу? П'ять хвилин буде досить. Єдине, знаєте, якось е, так занадто багато уваги. Та, о, Дякую. Що там треба казати? Банзай. Капункап. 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 Ольга, перед початком массажа я хочу запитати, чому массажисткам не можно під час массажа розмовляти? Потому що саме в той момент, коли ми здійснюємо такі дотики, то идет обмін на енергетичному рівні і спілкуються два тіла. Слова Ті... тут не потрібні. Не потрібні. При цьому... Ну що, Олександр? А я, напевно, ще не зможу говорить, так? Мне не зможете. Ну що, Саша, я бажаю вам успехов. Будь ласка. Капунка. Капунка. <laughs> ну что ж, Наталья, у нас там безмолвная процедура. Олег оставил их наедине. Давайте мы будем смотреть на плазму и комментировать, что происходит. Олечка демонстрирует среднюю часть массажа. Это а, очень глубокая техника. Массажист как бы разговаривает с человеком. И тело а, массажируемого в этот момент рассказывает, как ему было Александр я а ему таки враждливо, что его тягнуть на работу. Это так? Массажист э, вытягивает э, каналы на руке. Вот такая методика позволяет раскрыться э, грудной клетке. Сейчас э, э, специальная техника, которая растягивает задние каналы на ноге, и прорабатывается зона поясницы, снимается напряжение в нижних отделах позвоночника. Для чего эти каналы потребны? Скажите нам, пожалуйста? Ну, считается, что по этим каналам течет энергия. Наталья, есть последовательность? Мы смотрим сначала руки, потом ноги, теперь голова как-то. Ничего, что так? Я думаю, скачет. что ну, никакой догмы нет. Последовательность может меняться, как ноты в песне. Да, Кто-то начинает с верхних нот, кто-то начинает с нижних нот. Валерия, до тебя, как до ортопеда, да вы все такие агрессивные вправо досить. Что ты скажешь? Работать такие чины нет, краще? Мы же побеседовали с Александром. Но если есть серьезные проблемы с позвоночником, это межпозвонковые грыжи или остеохондроз, то есть насколько мы услышали, пациент сам несет за себя ответственность. Я бы не советовала, конечно. <laughs> Далее, а сколько должен длиться такой массаж? Сами тайцы, сами тайцы говорят, что тайский массаж может длиться час, лучше два, а еще лучше три. То есть... Да, есть такое ощущение, что наши тела э, недолюблены, да, и вот это вот прикосновение понимающего тебя массажиста, она очень целительна и действительно хочется, чтобы это длилось очень долго. Вот есть потребность тела, давайте ее удовлетворять. Но ну, к сожалению, у нас нет столько эфирного времени, чтобы увидеть весь массаж до конца, но я надеюсь, Александр уже ощутил много приятного. Он уже не с нами. Александру придется вернуться к нам и рассказать, что происходило. Олечка, а мы благодарим вас за такое прекрасное мастерство тайского массажа. Ну как, Александр, ощущения? Реально, нереально. Дуже, Подобрать. дуже позитивно. Одразу навіть жартувати не хочеться на тему тайского Наталья, массажа. Наталя, ну насправді ще процедура не закінчена. Що треба чем закончить ты китайский массаж? Точно так же, как и начинали, да, с разговора. Э, нужно поговорить, как теперь человеку, и очень хорошо предложить ему чайку попить. Я думаю, что чай сам это еще зараз мне необходим. Ой, так, так, так. Очень хорошо, угу. Позитивно. растянулись, Позитивно, Класса. болезненных и... ощущений не было никаких. Нет, не а как держать, правильно? Разком. Ой, дякую. Э, Нет никаких Таких отвечатив, каких-то негативных. Це ну, во я прокинулся нарешті, чому <laughs> потому что до того реально дремал, и так крізь сон А по-друге, ты чувствуешь заряд бадьорості. Это на правду. мы благодарим вас за очень интересную консультацию. Мы теперь увидели, что тайский массаж не только полезно, но еще и очень красиво. Александр, я вам даже немножко завидую. Ну, что хочу сказать, не треба заздрити, треба просто наследовать такие принципы Александра и попробовать. А мы пожалеем вам, всем ничного здоровья. До Сегодня нам аплодировали активнее чем вчера. Принайми на це когда в студии выскочает и на снаги, и здоровье. Оставайтесь с нами и давайте сохранять свое здоровье вместе. До встречи завтра на канале 1 плюс 1. у наступній програмі. Як набрати вагу без шкоди для здоров’я? Профілактика циститу. педикульоз, чим небезпечні вощі.